Это у вас э, лотки от яиц для звукоизоляции наклеены? Ну, для звукопоглощения, скорее всего. Вы... Э... не работает, а 50, против... 50 гривен Сергею, пока что так, друже. У, у нас вас горячо, то мы не, не, не слухаю. Не это, а шумов. У вас музыкальная студия? Нет, просто я очень интенсивно играю в игры и очень сильно агрессирую в эти моменты. Не стараюсь не, это, не тревожить соседей. А это настоящая звукоизоляция или действительно лотки от яиц покрашенные? Это настоящая звукоизоляция. Ага. Не, ну просто очень похоже Про на данное... очень похоже Про на лотки. От не приклеена вот это вот единственное, часть. Я потому, понял, понял. клей. Ну, ну, просто в советские времена, когда люди хотели э, сделать звукоизоляцию, а в продаже ее не было, э, делали э, вот это самое лотками от яйца Это тоже действительно очень э, качественно изолировало комнату от звука, но выглядело конечно ужасно. Ну, знаменитый забор зомби, по-моему. Ну где-то так, да. А вы откуда? Я из России. Ну это я понимаю, тут у меня флажок нарисован. Московская область, могу так сказать. Ну, что-то. Прекрасно, точнее. прекрасно, не хотите точнее, не надо. О чем побеседуем, Московская область? А вот не знаю, я просто зашел, давно здесь не сидел, смотрю, какой контингент людей здесь сидит. Все те же самые 200 тысяч человек, что и несколько лет назад, 160. Ну, просто немножко увеличилось да, количество. А... Тверк танцуют, жопами трясут. Ну, стараемся таких банить. Ничего, хороший тверк никому еще не помешал, ну что вы. Вот. Ну, как же, тут очень много любителей накидать от себя. Не, я ну понятно, считаю. в теннис поиграть. Конечно, лучше на лыжах покататься. Да. Еще раз спрашиваю, о чем побеседуем? А я не знаю, я ни о чем не беседую, типа как дела у А вы совершенно Как погода, например? Да, я совершеннолетний. В армии служили? Вот. В армии служил. Ну, в какую, в какая у вас военно-учетная специальность? Ну, военно-учетная специальность – мотострелок. Ну, вот самая сама распространенная, самая нужная и необходимая да? в армии специальность. Конечно. Не хотите, ли? Не хотите ли снова да, вот, вернуться в вооруженные силы? Вот. Примечательно, только я 8 месяцев назад вернулся. Как бы. Не отдохнули еще, так да. сказать, Да. Да. Ну так а родина в опасности. Ну, родина в опасности я свои три года отбегал, типа. Ну вы же не на фронте отбегали, а тут на фронт хотелось ну, бы. Полгода я отбегал на фронте. Вас срочника отправили на фронт? Нет, я не срочник, я контрактник. А, вы контрактником были? А на каком направлении да. отбегали? Вот. Направление защита границы, блять. Я продукцию подвозил, мягко говоря. Ну, так и лажник, короче говоря. Да. Понимаю. За ленточкой не были, да? Один раз выезжал и все. Тоже продукцию отвозили. Да, снаряды подвозил ребята. А, -а, -а кто сдает продукт вторичный, тот питается отлично, да? Да. А, -а, -а ребята на каком направлении стояли? А какая разница? Я не могу это говорить. Я могу говорить, кем я был, что я. Делал. Я же вас не а спрашиваю, ребят... где они конкретно стояли. Я в направлении спрашиваю. Вот. Ну, направление Харьков, допустим. Вот, соседи мои, я из Белгорода. Да. Так что такие дела. Понимаю. Как по ночам не снятся, ребята? Вот. Ну, кому как. То есть, кто-то готов к этому, кто-то вот ребята, которые типа вот, ну, как сказать. Это от психологии человека зависит. Ну, вам не То снятся. Есть... Мне нет. То есть, мне вообще все равно было. То есть, да, там, товарищи гибли, блядь, смотришь на трупы, но нету такого-то, что, блядь, снятся трупы, снятся мертвые, какие-то флешбеки гонят, такого нету. Такое есть у ребят, которые, типа, они думают, что они эмоционально сильные, то есть они там ходят бугаи, блядь, а у них потом бошку спрят. Ну чего, ну чего ругать, я же с вами не ругаюсь. Вот. Ну я ж не ругался, я просто говорю. А, это просто между слов, для связки слов предложения используется, да? Да? Угу. да, да. Я согласен с вами. Обычно те, кто э, идут эмоционально заряженными, они больше всего эмоционального срыва и получают. Да. Вопрос Слушайте, другой. Вопрос есть, когда человек вопрос понимает, другой. куда он попал. Э, э, второй вопрос к вам возникает. Вот я некоторое время назад для себя осознал, что... Президент Российской Федерации заявил, что меня не существует. А меня это ну, как-то вывело из состояния равновесия и заставляет задумываться, заставляет задумываться и принимать для себя те или иные неутешительные решения и выводы. Угу. Как мне относиться к президенту Российской Федерации после того, как он сказал, что украинцев не существует? Я-то есть. Вот. Но, бля, я сказать не могу. Не может сказать? Я политику не лезу. Ага. Вот. А, ну, то есть, вы считаете, вполне возможно пойти на чужую землю и осуществлять слова президента Российской Федерации, э, чтобы украинцев действительно не было? То есть, идти убивать их? Ну, бля, это можно, знаете, разные выводы подвести. Прийти на чужую я землю... Вам, я вопрос вывод, задал. Да? Вот. Как захотелось, так люди и делают. Мы отродясь животные, мы друг друга жрем. Ну, то есть вам вполне. Ну, вам вполне, с... да, правду, вам вполне себе живете. комфортно ощущать, что э, вы совершаете военное преступление. И... Нет, это не военные преступление, это во-первых. Да, серьезно? Есть, да, вот. Например, если смотреть на данный реалии, то есть, ну, как сказать на данный год военных событий mm -hmm. по всему миру. Вот. А... Можно, блядь, найти везде военные преступления. Угу. Допустим, тот же самый. Можно. При... Да, давайте не пенять на других. Я конкретно про вас прошу. Мне, например, стыдно. Вот. А вам стыдно? Вот, мне нет, мне вообще Вам не стыдно. Это ну, понимаю. Мягко, так сказать. Вы знаете о существовании статьи в Уголовном кодексе Российской Федерации о ведении развязывании, пропаганде агрессивной войны? Ну вот. Нет? Не знать. А вы знаете, что где-где, э, а уже в уголовное э, производство незнание статей не освобождает от ответственности? Да. Вот. Теперь вы информированы полностью. Э, и э, uh -huh. я вам должен заявить со всей ответственности, что каждый гражданин Российской Федерации, в том числе и я, к сожалению, несем полную моральную и уголовную ответственность за развязывание, ведение и пропаганду агрессивной войны. Вот, но. Давайте начнем с того, то, что мы пришли на те земли, которые принадлежат нам. Это ж какие земли принадлежат нам? К к которые были проведены. Ну, серьезно? Документом. Мы сначала пришли, а потом провели референдум. Помните, в конце тридцатых, начале сороковых годов прошлого века Адольф Алуич Грубер, известный миру как Гитлер, делал точно так же. Он приходил на землю, да. где Но говорил, только... нет, где говорил, что этнические нет. немцы живут, и проводил там референдумы один в один. Блять, ну навряд ли этнические немцы жили в Африке, правильно? А почему тут Африка? Он же не присоединял Африку. Потому что... Он Африку Но не туда? присоединял, потому он присоединял Африку, Австрию, и Рай, Чехословакию. Это, это понятно. Ну так мы поступаем также. Ну, так и правительство и Австрии, Чехословакии не дали отпора. Они так сказали, так Хорошо, ты же, а вы так с вами. вы же помните, что в конечном итоге э, все представители руководства Германии, которые принадлежали к нацистской партии, были признаны э, преступниками. Во, военными преступниками все правильно. Ну, точно то, то же самое будет с нами. Военными преступниками посчитали только старший офицерский состав третьего рейха. Ничего, Ничего подобного. Почему? Ничего подобного. Ничего подобного. Это те в отношении которых нюрнбергский трибунал э, вынес конкретные приговоры, те разъехались, а вот те, Но... совершали преступления, признано судами различных государств, так тех до сих пор вылавливают и наказывают. Ну и окей. Абсолютно не высший командный состав. Все ну, руководство Национал-социалистической партии, то есть нацистской партии, нацистской партии, Все руководство. И вся Национал-социалистическая партия, включая СС, были вызваны преступными организациями. Ну. Ну. Ну, а сам Адольф поехал отдыхать в Соединенные Штаты, поскольку Соединенные Адольф Штаты. Адольф умер. Да. Адольф умер. Нет, Адольф. А Адольф не умер. А где же он? Самый, ну, самый интересный факт. Нет, он. Так, там он умер. Но он, он не умер в сорок пятом а -а -а. Ему дали укрытие. Я, особенно, я знаю. Я, я, я знаю, да, понял. То есть тот Фу череп, который сказали, то, что вот его, не его сожгли, да? Череп принадлежит женщине. Я понял. А вот фуражка, Тогда? фуражка. Фуражка его, которая хранится в главном э храме э вооруженных сил наших. Э может он сюда переехал? Где фуражка? О, это... С фуражкой? Фураж... Насчет фуражки я не знаю. Не знаете? Это то, есть, то, есть, то есть вы знаете, что череп принадлежит женщине, а что в главном храме да. вооруженных сил Российской Федерации хранится фуражка, э, как святыня Адольфа Алозича Шекеля Грубера. Вы не Но знаете, это нав... да? Навряд ли. Но я могу даже загуглить. Вы можете это. загуглить. Даже интересно подождать. Да, что вы на это скажете? Может, э, череп вместе с фуражкой там где-то э, хранится? Да. И почему в главном храме вооруженных сил РФ не считается фуражка одного из крупнейших негодяев истории? 18... Информация к 18 июня 2023 года, которая не подтверждена ни одними СМИ. Начнем с того. Информация не соответствует действительности. Серьезно? Главный храм ВСРФ находится на территории парка Патриот, где расположен музей комплекс Дорога памяти. Так какая информация не соответствует? есть костюм, есть костюм и фуражка Гитлера, которые являются копией а, вот она что? А, ну так это, это, конечно, многое меняет. Это, конечно, очень многое меняет. Люди, не имея фуражки в оригинале, как они говорят, это такая левая отмазочка, честно говоря. Когда их обвинили в том, что они хранят как цветы, вот. я закончу. Она... Да, да. Хорошо, я потом скажу. Да, конечно. Когда их обвинили в том, что они хранят фуражку Гитлера и что это за святотатство, они сказали: "Да, ну какая то фуражка, это просто копия. Как вроде это что-то меняет. Хорошо, а зачем хранится копия?" форма и фуражки я... с какой целью? Хорошо. Слушаю. Uh, таким образом, фуражка Гитлера хранится в качестве музейного экспоната uh, на территории музея. То есть вот есть парк Патриот, да? Весь сам есть парк Патриот, правильно? На территории парка Патриот. Не в храме, не в храме, там, да? Где я, был. где я был? Я туда ездил лично. Я, кстати, не ездил. Вот. А, а есть музей. Он называется. Он... 1400 шагов или 4000 шагов до победы. А, а почему, кстати? Нет, ладно, я... хорошо оставим это. Пускай будет так, как вы 1400. говорите. Нашли, нашли оправдание задним числом, принимается. Пускай будет так. Нет, это. Сколько... Фейк... Конечно, фейк. А сколько шагов до победы? Я сейчас точно не скажу, могу загуглить. Ну так это очень легко предположить. Это столько, сколько считается дней Великой Отечественной войны. Сколько их было? Вы меня слышите? Да, я и говорю, я не помню. Так я же вам говорю, сколько да было дней нет. Великой Отечественной войны? 1418. 1418 14... дней Великой Отечественной войны, да? Да. 70 дней не дошли, бывает. Ну ладно. Скажите, почему дней Великой Отечественной войны 1418? Я вам тут историю, что ли, изучаю? Ну нет, это Я просто логика. Это... А про ну, это... про... про... Подождите, и... это просто логика, простая логика. Эта же цифра взялась не э, с бухты-барахты. Эта цифра посчитана с 22 июня по 9 мая 45 -го года. С 22 -го июня 41 по 9 мая 45. -го. А почему только в этих рамках? Вот, ну, у меня, вот у, у меня вот у меня дед, у меня дед Михаил Данилович, он воевал с 1939 года. Э -э куда эти два года еще делись? Но это не было войной. Это было наступление на Польшу. Не, у меня дед в Финляндии воевал. Польша не воевал. А, ну это значит русско-финская война. А -а -а. То есть, есть это, тр... это не война, их можно не считать, а людей, погибших во время этой войны, ветеранами да, и погибшими да. не считать, да? Хорошо, другой вопрос. Э -э, Советский Союз был освобожден не в 1945, а в 1944 году. Почему не досчитали до 4 ноября 1944 -го года? Это же уже тоже не была э -э, Велика Отечественная война после 44 Отечество-то же освободили. Угу. Это уже была советско немецкая война. Из, вашей, Знаешь, же, из, вашей, же, из есть, вашей же логики. Есть такая фраза, да? Поступки предков, заслуга предков. То есть мне похуй, что было до. Я знаю, что, что есть сейчас и что будет дальше. Согласен с этим. Тогда почему вы считаете, что когда мы воюем в Украине, это изначально наша земля? Ведь поступки предков, что было до, это же не важно. Важно, что есть сейчас и что будет дальше. То есть, иными словами, Но... поступки предков не важны. Тогда зачем мы пришли на чужую землю? Бля. В тупик, да, загнал? Ну вот смотрите, я, я вот ездил в Донецке, я общался с людьми, которые mm -hmm. живут в Донецке. А я в Белгороде живу. Знаете, у нас тут мнение у людей поменялось. Ну, я понимаю, потому что вы под обстрелами находитесь. Да. А под обстрелами вы находитесь, потому что никто ничего не делает из действующей армии. То есть я не осуждаю действия действующей, ну, действующей армии, потому а что я осуждаю. это наказание. Вот, это уже ваше мнение. А можно все легко и просто закончить. Просто перевести планочку с СВО на боевые действия, тогда уже можно и мирняк гасить. Загасим мирняк. А Вы есть, считаете, что в, военно... в рамках войны можно гасить мирняк? Вы ошибаетесь. Да? Это военное преступление. Да, ну все равно. Типа... Да, и это... Ну, Но... что вам сказать? По... По... Ну, смотрите, по... по Белгороду сейчас идут обстрелы. Да, мирнет... Ой, мирнет. Мир Гибнет мирное население. Ну так это же ответные обстрелы. Они же стреляют в ответ. Куда же ты сбежал? Куда ты пропал, у тебя закрутилась Что? Вернулся. Нет, не, я, я здесь вернулся. Я я здесь, да? Это же ответные вот. обстрелы. Мы стреляли под ним несколько Но... лет, они стреляют в ответ. Ну, а, то есть это не военные преступления. Конечно. Страна, которая ведет оборонительную войну, она mm -hmm. в соответствии с уставом ООН имеет право защищаться всеми доступными для этого способами. А страна, Посмотрите, ведущая агрессивную войну, как, как нас признали, как страна, ведущая агрессивную войну, должна соблюдать все конвенции и правила ведения войны. Ну, такие Но правила, и... обычаи. Только мы не объявляли войну, объявили специальную военную операцию. А и фактически, ве... а фактически ведем войну? Ну, фактически. Но не на бумаге, потому что весь мир как привык. Вы сначала надо найти на бумаге. Ничего подобного. Помните, как вот кричала здесь, Сов... Помните, здесь... как советская пропаганда 70 лет кричала: Вероломно, Я без объявления помню. войны. 4 часа утра. Помните? Новое. Новое. Но... И ничего, война. Ну, почему? Украину предупреждали, остановитесь. Ну так вы же говорите, что мы не объявляли войну. А помните, Ой, как в 4 часа утра Владимир Владимирович объявил специальную военную операцию? Это не что но иное, как, это не что. Ш... Ну, не важно, 5. Ну, хорошо, ну какая разница, я не помню, это Ну, что это... вы, значит, коверкаете? Ну, не надо коверкать. Да? Разве это существенно? Он назвал специальную Я военную понимаю, операцию войной. Хочется что-то вот, типа сравнения, да, сделать вот лысого. Сусатого, Но подождите, района. вы же сами сравнили, юноша, вы же сами сравнили, ну, э, ну, вы, вы, знаете, вы же сами то только намекаете. что сказали, что э, это наша старая земля, и тут же заявляете, вот. что прошлое не имеет никакого значения, надо считаться ну, да, с настоящим ну, а вы будущим. вы начинаете сравнивать. Но вы же загоняете это себя сами в угол, понимаете? Такими вот. утверждениями. Я сижу, если как, вы можете утверждениями, которые взаимопротиворечат друг другу. Вы себя загоняете ну, в тупик. Если бы вы сейчас находились в ну, кабинете, кабинете следователя. Поведение. Ну, я следователь, ну. ну, по образованию, я вообще юрист. А да, долго Хорошо. работал следователем, да. Хорошо. Вот. Ну типа, если свою точку зрения я хочу сказать, вы начинаете, нет, это военное преступление, когда вы говорите. Если что вы, если вы оправдываете военное преступление, так и скажите, я вот. их оправдываю, а вы так и говорите, я их оправдываю. Я же. Но их нету, их не существует. Как не существует? Мы. мы Моя точки зрения, мы ни одного военного преступления не совершили. То есть вы считаете, что обстрел мирного города ракетами это не военное преступление? Нет. Ну тогда вы просто не знаете, что такое военное преступление. Я знаю, что такое военное преступление. Это удары по мирным жителям. Нет, это не мирные жители, это сепаратисты. Сепаратисты они граждане чужой страны. Какие они сепаратисты? Или вы считаете, что ну по вот. сепаратистам можно бить ракетами? Как мы в Чечне можно. делали? Можно. Как мы в Чечне вот. делали. По Чечне ракетами не били. Бомбы. В Чечне там Бомбы. были террористы, а не сепаратисты. А зачем же мы Грозного уничтожили? Что целое население Грозного были сепаратисты и террористы? Нет, Грозный был захвачен. Да там камня на камне Сланка, не осталось. Ячейки. Смотрите, как в Бахмуте сейчас не осталось, мы захватили пустой город. Как в Маринке, как в Авдеевке ничего не осталось. Мы захватили руины. Ну, так отстроим, в город. Так а зачем разрушать? Мы же людей убили. Вот. Так не, нет, нет. А это не люди, это. это не люди, это люди второго сорта. Нет. То есть вы поддерживаете Почему? мнение Владимира Владимировича, что украинцев не существует. Люди оттуда. Люди что же вы как уж на сковородке? Вы прекрасно объект. понимаете, осознаете, что мы совершаем ужасные что? преступления и не хотите просто э, принять это. И главное, тут на веру не надо принимать, это факты. Да при чем тут факты? Да раскаиваться придется, да никто же не поверит нам. Вот. вот с такой позиции нам просто никто не поверит. Ну, можете просто просмотреть хронологию. Да я живу и на границе с Украиной. И что и... мне смотреть хронологию? Нет, тут вот не дело с того, то, что, то, что началось 2020 года, 2022-2021 Так, я, я раньше ездил 20... в Харьков каждую неделю. Ну, вот ездили в Харьков каждую неделю. Да. Видели дурачкового сектора там? Да, я считаю, что они не дурачки, нормальные пацаны. Я с ними даже знаком. Ну, нормальные пацаны? Я даже с, с ними знаком. Вот, тем более. То есть, вас Замечательные парни. В, в смысле, вы считаете, что да, за знакомство будет, с другими да. людьми меня надо закрывать? Почему? Так вы, это фашизм, юноша. Вот, вот, я про это и говорю, то что правый сектор это фашизм. Абсолютно есть, нет, это... это националистическая организация, не нацистская, заметьте, а националистическая. Ну национ... Вы до этого что говорили? Националистическая организация, то есть на... нацизм. Потом нет, вы, нацизм и национализм, и национализм это говорит? разные вещи. Вот когда Путину нацизме обвиняете, я могу вам найти на ютубе заявление, где он лично говорит, что самый большой националист в России это я. Вот, естественно, потому что... Он ну, за, так почему творится, Путину он... Владимиру Владимировичу можно, а правому сектору нельзя? Что за двойные стандарты? Ну, а почему тогда правый сектор, расхваляет старых этих... Кого? Шестерок СС. Это кого? Это вот этого, вот, это еще больше, как он, Бандера. Так он никогда в СС не служил, это ложь. Он не служил в СС, он прислуживал. И Этот не прислуживал. Я не прислуживал. Он в концлагере сидел, СС. Вместе, кстати, знаете, Но с кем я... знаете, с кем? Все, я понял. Вы знаете, с кем он в концлагере сидел? Он сидел. Я с знаю, с... сыном Иосифа Васильевовича Сталина. Нет, они. Да, знали, в одном концлагере. Я, в одном. В одном. Вот. Бери Google, смотрите. Да, вот только извините меня, Берите Google, да, смотрите. Да? Сын Сталина. Ну, так а, сына, с, сына, Сталина убили, там сына, сына, сына Сталина убили немцы, Потом поехал по... Сына Сталина Паруков убили Да не, куда же он поехал? Его же убили, советские э, разведчики. Да, в 60-х, юта. В 50-х. Ну, в 50-х, 50-х. 50 50 50 50 Его выпустили 50 из концлагеря в конце 44-го года. О чем? Он на фронте не был ни одного дня. Ой, пока, я люблю, Тяжело быть деревянным, да? Да, да. Ладно, дурачок, давай пока. Давай, дед, таблетки выпей, не забудь. Я тебе еще принесу в Калугу. Давай. Набрамся, давай. давай. давай.